Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Вадимом Колесніченком. Вітаю вас, пане Вадиме, доросли. Пане Вадиме, от як е, в час канікул, очевидно, поїдете до своїх виборців, тому що більшість народні, народних депутатів про це кажуть. І е, Якщо вас будуть запитувати люди, які підсумки першої сесії Верховної Ради сьомо скликання, що готові їм відповісти? Ну, откровенно говоря, начало работы парламента вызывает уныние и огорчение, потому что ну, ожидали всякого, но подобного неконструктивного начала, конечно, сложно было себе представить. С одной стороны. С другой стороны, любая медаль имеет две стороны. И это хорошо, что Украина публично посмотрела, кого избрали и чего ожидать. Зашла группа ребят, которые просто агрессивно настроены и которые не имеют ни малейшего понятия вообще, что такое законодательная работа, что такое парламентская работа. Я с ужасом смотрел буквально ваш канал день или два назад, когда один из вновь зашедших депутатов заявляет с очень умным лицом, что народ дал ему мандат, чтобы он силой в парламенте добивался некой правды, которая ему известна. И выступает он от имени народа. Вот когда люди, подобные депутаты, так себя ведут публично, то есть они верят в то, что право силы является правом главного. Это, конечно, и страшно, и печально. Но, с другой стороны, все же процедура, регламент, законы, в конечном итоге, я полагаю, большая часть людей приведет в порядок. Mm -hmm. И появится нормальная нормотворческая, законотворческая работа. Как бы мы все на это надеемся. Потому что с нашей стороны мы делаем все от нас зависящее, чтобы был хоть какой-то конструктивизм. Когда мы увидим 100% явку народных депутатов от фракции партии. Никогда мы не получим 100% явки, потому что все люди живы, люди болеют, люди опаздывают, самолеты не летают, поезда, не всегда можно даже билеты взять. Это вполне все естественно. Нормально или на любом предприятии всегда бывают люди, которые не попадают на рабочее место. Как вы поясните то, что от, питание кадровое, Надзвичайно важливо для України призначення керівника Наба Нацбанка України. А вже відомо став Ігор Соркін, Попередник Сергій Арбузов пішов працювати до кабінету міністрів. От як так сталося, що за ніч по суті надолужили ту кількість мандатів, яка тако, конче необхідна була для того, щоб призначити нову людину? Ну засідання фракції по цьому поводу не було. Просто стандартний робочий момент. Mm -hmm. Не всі люди приїхали, не всі в этот момент були в залі, тому що. Ну, вообще-то, действительно, сложно на протяжении 8 часов без вылаза находиться около рабочего пульта, при том, что э, мы почему-то забываем, mm -hmm. что те же самые представители средств массовой информации... А вы бачили, до видео в интернете, которое сегодня буквально появилось, как голосовали ваши коллеги, ну, не только за себя, а за своих коллег? Честно говоря, не вникал, потому что я считаю, что задача совершенно другая перед парламентом, чем смотреть кому-то через плечо и заглядывать. Особенно если тот же коллега тут же сидит. Ну, я думаю, с этой частью мы разберемся, не это является главным. Главное является другое, что я все равно увидел, что представители оппозиции ведь ничего по сути конструктивного не предложили. Я понимаю, была бы избирательная кампания. Когда тема пиара, например, совершенно сырые предложения проектов заявления о евроинтеграции, даже сами авторы признают, что их нельзя принимать но какие-то эпатажные блокирования трибуны, либо об освобождении от уголовной ответственности той же Тимошенко и того же Луценко. Мы понимаем, что законопроект такой парламент не имеет права принимать, и мы его не примем. Но создается спектакль для необразованного избирателя. Вот как мы боремся, а я звучит на Влада, на ДАЕ, политическим лидерам, то, то, то. Вот ну кому этот спектакль абсурд необходим? И нам рассказывают, как дорого стоит работа парламента. Кто? Удорожание работу парламента. Либо вопрос евроинтеграции. На протяжении трех лет они блокируют, всячески платят колоссальные деньги на пиар-компанию против Украины, чтобы подписания никакого документа с Европой не было. Сегодня, когда на февраль назначено подписание соглашения об ассоциированном членстве, вдруг вспомнили, и чтобы вскочить в уходящий поезд, заявляют, что вот они являются главными инициаторами, и если представители оппозиции не несут проект постановления о заявлении о евроинтеграции, что-то поломается. Команда идет, работа идет, соглашение будет подписано, вне зависимости от того, оппозиция, меньшинство, у нас нет по конституции оппозиции, меньшинство будет предлагать что-то, либо не будет. Хотя мы поступили очень конструктивно, мы предложили объединить все эти пять проектов заявлений в одно и что-то сделать. Потому что мы не имели права, вот чтобы знали наши зрители, Голосовать в первом чтении как за закон, ни проект декриминализации статьи Тимошенко-Луценко, ни проекта заявления, потому что по регламенту нужно сначала зарегистрировать документ, 30 дней работы в комитетах, только после этого можно рассматривать в первом чтении. И ревнители и блюстители регламента тупо прямо нарушают регламент, блокируя трибуну, что нельзя по регламенту да. делать, и предлагая нам голосовать, нарушая регламент. Вот э, двойные и тройные стандарты показывают отсутствие всякой морали за подобными поступками. Вы в шестом москвыка не противали в комитете испытаний правосудия. В седьмом москвыка не. Там же. Чему? Богато депутатов изменило свой профиль. Ну, вообще-то, я как бы являюсь юристом, адвокатом, но мне эта работа понятна. И э, мне комфортно работа в нашем комитете, потому что, по крайней мере, руководитель Кивала вот, за предыдущие два созыва смог сделать работу комитета правовой. Там у нас не было политических склопов, у нас там и не было политических вопросов. Они все касаются нормотворчества и законов. Когда юристы садятся и думают, э, работа, а когда по политическим мотивам начинаются какие-то заявления, то уже неинтересно. Этот апатаж, он надоедает в зале под куполом. Комитет изменил назву, да? Да, там появилась новая дефиниция верховенства права. Ну, для меня это вообще очень важно, потому что я 6 лет занимаюсь вопросами правозащиты. И мне именно поэтому интересно было сохранить свое место в комитете по делам верховенства права и по правосудия, потому что я убежден глубоко, только верховенство права и прав человека позволит нам объединить наше общество и обеспечить хоть какое-то продвижение нашего государства к понятной перспективе, которая устраивала бы всех жителей Украины. Насколько вы загадали про права людей, вот, это принципово ваша позиция вот, сейчас после тех заявок от представителей Свободы, что общаться только украинской и государственной на а наоборот вы общаетесь исключительно русской языкой? <свят> на сегодня да, потому что до этого я свободно в зависимости от ситуации мог говорить либо на украинском, нас, друг, либо на русском. До речи, да. Практически да. постоянно. Для меня это не является проблемой, но это мой ответ тем, кто до известных ну позорных событий в парламенте Украины говорили, чего вы переживаете за русский язык, за венгерский, за румынский. Нам же никто не запрещает говорить на нашем языке. Вся страна публично увидела, когда депутату, я уже не говорю про паристичный громадян, которому закон и регламент разрешает говорить на другом, а не государственном языке в парламенте, когда силы пытались ограничить это право, ну и угрозы, и все, что прочее после этого шло. Теперь каждый пусть задуматься, как голосовать за партию Свобода как голосовать за тех, кто предлагает какой-то монопуть развития Украины, это очень хороший отрезвляющий душ для многих душ, для многих людей, которые не понимают, что вообще-то определение прав человека это является приоритетной политикой и концепцией развития нашего общества. Як, до речі, зараз закон про на місцях працює, тому що ну, коли в коли всі ці а, процеси с... сказали про то, що, по-перше, буде занадто дорого, А по-друге, будуть звернення людей, які будуть просто я чув навіть такий факт, що корейці, які живуть в Миколаївській області в якомусь невеличкому селі, заявили про те, що давайте їм корейську мову там регіональну це Ну некомпетентності. можуть такі заявлення бути. Закон ісключительно виповнює міжнародне бізательство України. От як Україна взяла на себе право і обов'язок захисту 14 регіональних язиків. А остальные мы добавили по рекомендации ОБСЕ и Венецианской комиссии. Там ну, умирающие караимские, крымчахские языки для усиления. Вот только в рамках этих вопросов что-либо возможно. Все остальное это апатаж и глупости, которые наши коллеги распространяли из меньшинства. Это раз. Второе. Вы сами ответили на те вопросы, на которые все нам пытается замолчать, либо закрыть глаза. Ни о каких миллиардах, либо сотен миллионах на реализацию закона речи не было и идти не может. И самое главное. Но никакой же язык не умер. Люди, по крайней мере, как минимум почувствовали какую-то хоть свободу, живя в собственной стране. Есть одна проблема, самое главное. Колоссальный уровень неинформированности у людей. Потому что то, что депутаты не знают этого закона, это само собой разумеется, а люди не знают его. Ведь он только был напечатан в одной газете. Сейчас я пытаюсь найти ресурсы, чтобы массовым тиражом этот закон издать, чтобы люди с ним ознакомились и работали. В соответствии с теми жалобами, которые поступают по неисполнению закона, мы включаемся либо через прокуратуру, либо через МОТО-органы, либо через суд, отстаиваем эти права и механизмы. на состоянии эти Это от непонимания порядка исполнения закона на местах. У меня как бы достаточно серьезный конфликт с нашим кабинетом министров, который не выполнил закон и в течение трех месяцев не привел в соответствие нормативные акты. И получается, что исполнители на местах попадают между молотом и наковальней. С одной стороны, к ним приходит посетитель, требует исполнения услуги на основании закона, а кабмин не поменял инструкцию. Приходится через суд решать проблему одного человека. Вы как партия голосовали за новый уряд а я, и из-за боку критикуете своих коллег? Уже у меня два обращения к Николаю Зарову. У меня конкретным профильным министром четкие обращения. У меня уже два обращения в Генпрокуратуру по поводу неисполнения сотрудниками кабинета министров закон об основах языковой государственной политики. Меня в данном случае не интересует партийная принадлежность. Uh -huh. Меня интересует, я же сказал, я в комитет пошел, верховенство права. Меня не интересует партийность. Закон одинаковый для всех. Что может быть далее, оскільки для вас это принциповое питание? Казали про то, что, пам'ятаємо инициативы про детские садки, что там тоже есть проблемы с uh -huh. спілкуванням. Так, самое, все, понятие вот все стало на свои места. Закон принят. Все ужасы и скандалы, которые нам обещали, они в прошлом. Следовательно, закон действительно нормальный. Дальше его нужно корректировать, потому что там целый пакет поправок, которые мы внесли для второго чтения, и его не рассмотрели. Я не знаю, удастся ли в этом составе парламент это подкорректировать. Они улучшают закон. Ну, будем дальше по ходу действовать. Сегодня базовый закон позволяет очень многие вопросы решать. Главное, людей информировать и помогать им исполнить этот закон. И все. Угу. Какие у вас, возможно, особистые инициативы на наступную, другую сессию? Ну, у меня как бы тот же гуманитарный блок, который он был, так и остается. Для меня принципиальным является законопроект, который мы еще раз несли о запрете пропаганды однополых отношений на несовершеннолетних. В этой части мы имеем большую поддержку нашего общества. Это вопрос по усилению ответственности за хулиганство на футболе. Это проект закона о коррупции в футболе. Может быть, расширим его законом, касающимся коррупции вообще в спорте. Много вопросов, которые касаются гуманитарного блока, касающихся защиты прав национальных меньшин, языковых групп. Ну и до 70 законопроектов, которые уже сегодня, по сути, находятся в завершающей стадии для регистрации. Пане Вадим, до речи, с футболом не все так э, складается. Потому да. что я почитал форумы, потому что ну, следую за футболом. Ну багато цю ініціативу побачили людей. Хулігани на футбольних стадіонах вже є реакція. Тобто, можливо, в подальшому будете з ними спілкуватися. Вони, до речі, хотіли прийти до нашого ефіру і з вами особисто Я сабше. коли ми, ми вже потора года цим законопроектом займаємося по просьбі федерації, угу. і всі наші законопроекти були з УЄФА, з ФІФА і ФІ... Футбольна Ліга України. С фанатским движением мы достаточно плотно сотрудничаем, и с фанатскими организациями спортивных клубов мы общаемся. Есть фанаты, это нормальные организованные люди, а есть ультрас. Вот с ультрас это большая серьезная проблема, но мы видим, что у нас по Динамо происходит, это но ну, ни в какие рамки не лезет. В любом случае, мы не должны допускать шансов для организации трагедии на футболе. Это показывает и опыт Турции, показывает опыт России, да и наш собственный опыт. Вот в этой части должно быть очень жесткое, однозначное запрет на подобного рода действия. На завершение. Я планирую это отпачетаю на каникулы? Ну, у меня задача, как бы, я расширяю деятельность международного антифашистского фронта, которое у нас сегодня фракционное объединение создано, и тут у меня задача по различной деятельности открытие офисов по территории Украины. Поэтому частично буду работать у себя в мажоритарном округе, остальная часть, ну, двигаться по Украине. Так цена випачена, это работа. А, я, а як ті міфи, що депутати постійно на Мальдівах, там вже навіть кажуть, 226 Я року. думаю, це это... <гум> Просто від как-то позлословити. Я на Мальдівах, к, к сожалению, до сих пор не був, да у мене ехать туда, їхати туди, очень далеко лететь і зачем? Достаточно хорошо в Криму, отдыхать там, де я живу. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Дякую Спасибо. за те, що завітали до нашого ефіру. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Вадимом Колесніченком, народним депутатом України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.